Життя непросте, воно ще простіше, ніж ми гадаємо. Тільки не завжди ми знаємо, як прийняти просте та водночас ефективне рішення, щастя, любов, гармонія, статус та гроші все в наших руках. Кожного дня ми маємо на це тисячі можливостей, і сьогодні також. Давайте разом зробимо наше життя простішим, кращим та щасливішим. Це програма Ірини Шевченко. Життя ще простіше. ребенке как-то мы и сначала не думали, то есть не хотели создавать э, именно всю жизнь, потому что понимая то, что когда будет ребенок, все деньги, соответственно, и силы будут уходить на ребенка, на его воспитание, становление на, на ноги. Ну и, соответственно, мы тогда останемся просто жить в общежитии дальше в таких же условиях. Я очень ждал этого ребенка, когда он произносил папа и постоянно вместо мамы говорил папа, папа, папа. Супруга это тоже раздражало очень сильно. То есть она говорит, ему папа нужен, ему мама не нужна. Она хотела выбить у меня почву из-под ног, чтобы лишить меня и работы, и средств к существованию, чтобы потом показывать ребенку, вот видишь, какой у тебя папа. Он неудачник, у него жизнь не сложилась, он ничего не может. Не завжди сімейні стосунки справджують і сподівання, що були на старті з тих чи інших причин, пари на жаль доходять до критичної точки, що закінчується розлученням крах надій та сподівань, а одночасно кінець того сумісного життя, що разом планувалося та починалося. Тяжкий емоційний фон підігрівається розділом сумісного майна: від квартир до шафок для взуття, поділом друзів, хто за кого. Та з'ясуванням стосунків з родичами. Але найстрашніше, коли пара встигла стати родиною і має спільну дитину чи дітей, лише за умов адекватності обох партнерів любові кожного до дитини розлучення несе більш-менш прийнятне ставлення до малюка та розуміння його положення. Колишній чоловік та дружина шукають ресурси та шляхи для повноцінного та теплого спілкування з дитиною, не припиняють турботи про її повноцінне та щасливе життя. Що ж у цей критичний період відбувається у свідомості та підсвідомості дитини? Звичайно, крах родини не може не залишити слідів у дитячому серці, бо родина, тато та мама це основа безпеки малюка. Незалежно від віку дитини розлучення батьків назавжди залишає слід у психіці, формує відповідні уявлення про світ та установки, які наслідки розлучення, форма спілкування кожного з колишніх партнерів з дитиною. Нові стосунки когось із батьків, емоційний фон подальшого взагалі. А оскільки ми всі вийшли з дитинства, такі уявлення та установки залишаються з нами на все життя, формують мислення та моделі поведінки надалі. Як же за умов розлучення зробити щасливою спільну дитину? Папи чаще всього аніж то курять, то п'ють, то десь деньги намагаються заробити, то извиняюсь, іщуть іншу сім'ю. с папами тут сложнее. Но если мужчина сам воспитывает ребенка, и он, в общем, способен обеспечить питание и воспитание, соответственно, распределение свободного времени, ну это памятник надо такому папе ставить. Я считаю, это очень мило. Ой, а такие уже? у меня одного одноклассника папа один, а мама куда-то ушла, уехала даже... Да, поэтому, ну, ну, логично есть такие. Он примеры. очень хороший отец. Я была в гостях у этого одноклассника, он очень добрый. На самом деле это действительно... Такой достойный поступок самому воспитывать ребенка. Один киевлянин приезжал, ну к сам ли он воспитывает. Они с женой разделили ребенка, как то сейчас говорят. Часть времени она, часть он берет к себе по 50 процентов времени вот он возится мама уехала на море с малышом ну, малыш 6 лет а папа приехал к нам на майские праздники вместе с попугайчиком в клеточке. почему сыну купили попугайчика куда деваться папа на машине вместе с попугайчиком приехал чему же все-таки за умом разлучения выховаты счастливы развод это как часть жизни, это не может быть ее концом, ее итогом. Но это еще не смерть, в любом случае, извините, такое сравнение может быть грустное. И... И неплохо, Бог дал разум человеку, неплохо все-таки им пользоваться, думать о том, что будет дальше, какое продолжение для супругов, для детей, может даже для внуков, как они смогут жить дальше с этим всем, на что они смогут опираться. Очень важно не держать неясность. И, конечно, злость, переживания, эмоции, их никуда не денешь, обиды, не спрячешь. Но не держать какие-то скрытые моменты, не держать какую-то недоговоренность, неясность. И тем более ребенок должен быть в курсе событий. И самое главное, самое главное, что должен понимать и чувствовать ребенок, это понимание того, что родители от него не отвернулись ни мать, ни отец, ни бабушки, ни дедушки, ни с одной, ни с другой стороны. Они должны в лучшем случае, в самом идеальном случае, буквально договориться, действовать едино. Когда ребенок получает единый вектор, его развитие идет в одном ключе. Когда он получает разные векторы, какое-то развитие, разболтанность, он начинает играть или сам не понимает, как ему жить, как ему строить свою жизнь. Система координат, в которой он живет, ее не будет, она будет разболтана. Ребенок должен чувствовать любовь с обоих сторон, или люб... кроме любви ребенок чувствовать должен, что родители в отношении его имеют какое-то единое, пусть компромиссное, но единое общее мнение, один вектор. Павлове 38 лет в 12-ти в Тому вензу встретил свою давнюю знакомую, с которой он и разом выховывался у дитсадку. После недолгой у в транспорте вы решили встретиться еще. Любовь еще с детства была самая детского садика. Мы ну, решили создать жизнь, чтобы была да, любовь, была э, как такового своего жилья не было. То есть, ну, как говорится, через стерни и звезды мы пошли, взяли общежитие, начинали в общежитии год прожили в общежитии собирали деньги, я тоже работал, и она работала, соответственно, все деньги, которые у нас были, мы откладывали, меняли на доллары, и, соответственно, на покупку жилплощади. Тогда были стоимость жилья была намного дешевле, чем сейчас, но, тем не менее, даже эти 100 долларов, то есть, с трудом зарабатывались. А ребенки как-то мы сначала не думали, то есть, не хотели создавать именно всю жизнь, потому что, понимая, то, что когда будет ребенок, все деньги, соответственно, и силы будут уходить на ребенка, на его воспитание, становление на, на, ноги. Ну и, соответственно, мы тогда останемся просто жить в общежитии дальше в таких же условиях. Когда купили квартиру, тогда уже стал вопрос о ребенке. То есть никакого как бы вопроса и не было. То есть сразу родился ребенок. Что-то в семье не заладилось. Не заладилось отношение супруги ко мне, как-то к ребенку. Цікаво, що з самого початку син більше прив'язався до тата ніж до мами. Дружина Павла ревнувала та ображалася. І на Павла, і на дитину. У цій родині він був і за тата, і за матусю. Він відразу відмовлявся від роботи, коли у сина були проблеми зі здоров'ям, бо очевидним пріоритетом завжди був улюблений малюк. Забирали дітей на поїздку за для відпочинку поїхали вдвоєму рібенка оставили на бабушку. то есть тогда как раз только сделали паспорта, съездили, но ребенка не, не успели списать. Как бы предложение мое было, чтобы я с ребенком поехать. Это категорически как-то отложилось. После возвращения, то есть я поехал за ребенком, супруга побежала на работу. Есть, я как-то больше за ребенка тоже, потому что когда я и ребенок родился, я очень ждал этого ребенка. Когда он произносил папа і постоянно вместо мама говорив папа, папа, папа. Вона она що йому папа нужен, йому мама не нужна. Почалися найтяжчі часи в житті Павла. Виявилося, що дружина зраджує його зі своїм керівником відділу. Цей чоловік теж мав сім'ю двох дітей, його дружина, колишня наркоманка, та й він сам приймав легкі наркотики. Я случайно узнаю те, що... Жена изливала души перед своей подругой, как она закрутила служебный роман. Соответственно, все подозрения, которые у меня были, они оправдали. Ну, то есть это было реальностью, а не то, что говорили, что я дурачок, и я все это себе придумал. Буквально за две недели я похудал килограмм на 15. Она ушла из семьи, оставила ребенка на меня. Надо выкарабкаться. Я посмотрел, что вот именно, да, рядышком есть сын. Как-то вот бывало, что он обращается с просьбой, я как-то мимо ушей это пропускаю. Потом я все-таки понял, что все-таки есть ребенок, и надо ради него сейчас жить. Вы... Самому вытягиваться из этого всего дерьма, как оно получилось. И вместе, потому что и я ребенку тоже нужен. Стал вопрос о разводе. Я был категорически против, все-таки настаивал. Может быть, все-таки она думается, все-таки вернется в семью. У него своего жилья нету, раз вы так поскольку поступили, то давайте идите, живите уже отдельно. Но один раз такая ситуация произошла. И... У ребенка колеса спустили на велосипеде, попробивал. И мне пришлось прийти там то, что ребенок попросил забрать именно дома инструменты и все такое когда я пришел, была неприятная ситуация. Увидев это все, творящееся в нашем доме, я больше не захотел не видеть этого человека, который был раньше любимый, не общаться с ним. Но, тем не менее, есть ребенок, и из-за этого деваться некуда. Все-таки приходилось дальше общаться и видеться. И лучшая супруга понимая то, что я имею такие же права, как и она. Начала всякие строить козни. Я как-то говорил, я никогда не посмею сделать зла матери своему ребенку. Она хотела выпить у меня почву из-под ног, чтобы лишить меня и работы, и средств к существованию, чтобы потом показывать ребенку, вот видишь, какой у тебя папа. Он неудачник, у него жизнь не сложилась, он ничего не может. Да, сейчас у меня уже все наладилось, все нормализовалось. У меня другая семья, еще один есть ребенок, которого тоже очень люблю. Я рад ему. С, прошлым, с прошлой семьей, с ребенком тоже общаюсь. Стараюсь побольше, но тем не менее, все равно бывшая супруга так как бы больше вас препятствует общению. Почему? Так поступила бывшая жена со своей семьей. и также на сегодняшний момент дальше продолжает препятствовать общению с ребенком.